Привет всем! Третье видео, посвященное нашим непонятным экспериментам с лампочкой давления масла и оригинальным масляным фильтром. Машина прошла на одном масле 8000, ровно 8000. Менял первое видео, если кто смотрел, 80300 было, сейчас 88300. Ну, собственно, давайте попробуем еще разок завести. Ну и плюс еще к вопросу о грохоте, который якобы там возникает при старте. Да, у меня грохот такой тоже присутствует, но присутствует совершенно независимо от пробега масла. То есть, то нет. Вот сейчас машина простояла 12 часов почти. Вот сейчас заведем. Единственное, выставлю в окно телефончик. Ну вот было оно сейчас. Что-то какое-то там стрекотание секунду всего. А лампочка погасла моментально. Еще на старте. Все. Всем удачи.